Всем здравствуйте, меня зовут Владимир Крашенин, я инструктор по исцеляющей импульсу, это авторская методика Голдсиса. Сейчас прекрасная погода, мы на фестивале «Солнечный ветер», прекрасное солнце, прекрасные солнечные люди. Всем рекомендую посещать данные фестивали, очень красивое место, супер мастер-классы, супер ночь, супер барабаны, супер костер. Мне очень тут нравится, с радостью буду приезжать постоянно к вам. Вот уже зовут на линейку. Надеюсь, что приеду в скорости к вам с мастер-классом по импульсу. Всем привет, здоровья!